И снова здравствуйте, с вами нумеролог Светлана Чкони, календарь света на 24-25 мая. Вот, и это воскресенье, понедельник. Понедельник задаю тон всей недели, а в воскресенье мы как-то все такое подсчитываем. Считаем, высматриваем какие-то сроки, в какие мы можем там уложиться в эти сроки. То есть вот такая какая-то своеобразное подведение таких линеек, да, вот прям линейки, доминанты какие-то мы высчитываем, ну, то есть какие-то вот такие варианты, они будут проскакивать. И что, собственно говоря, мы видим? Мы на пике каких-то своих достижений. Вот они были трудные, мы туда, как говорится, еле влезли, еле дошли, еле еще как-то, но мы довольны. Мы при этом довольны, и у нас прямо мы довольны до такой степени, что у нас есть силы творить какие-то перемены, изменения, вносить в ту парадигму, которую мы вот имеем на этот момент. Потому что мы высоко сижу, далеко гляжу, этот фактор, ну, никто не отменял, он так по-прежнему, как говорится, как в сказках у Машеньки, так и работает. Это она сидела там на елке и говорила это все время медведю, который ее там нес. И он ее таки донес куда? Домой. То есть, получается, высоко сижу, образно говоря, вот далеко гляжу. Это мотивировало, наверное, на то, чтобы подгонять этого медведя. Ну вот нам, наверное, придется это и делать. То есть мы силы этой поднабрались, и теперь мы подгоняем этого внутреннего медведя. Чего я уцепилась за этот образ, прямо странно. И творим какие-то перемены, которые цикличны, тем не менее, цикличны. Они цикличны, но и может происходить все наоборот. Это прям та опора суток, на которую мы как бы хочешь не хочешь опираемся. Возможно, там какая-то соломка. А мы ее вот вроде как подстелили, а как бы и не туда, и мимо. Ну, то есть вот такие варианты могут быть. Либо ты там надеялся, ну, вообще все хорошо идет, ну, все вообще вот так вот как-то. А потом раз, и другой результат. И прям нас это как-то и удивляет. И думаешь, ну, вот надо же как-то так вот получилось. И удивляться мы будем, наверное, сильно, потому что все-таки большое видится на расстоянии, либо с высоты, да, либо там с высоты, я не знаю, прожитого времени какого-то, как говорилось, там большой видится на расстоянии и возраста, и чего бы то ни было. И прям географических расстояний. Что мы видим? Партнерские отношения, да, и мы движемся так планомерно, не в семимильных сапогах, как мне всегда нравится, хочу быстро там чего-то придумал и быстро добился результата, собственно, что всегда и не очень хорошо, но я такая тоже, как говорится, торопыга, наверное, я не одна. Вот. Что еще? Опора на, наверное, близких людей, опора на какие-то свои внутренние ресурсы. Ну и, понятное дело, деньги. Да, вот странная, правда, тут мандала какая-то на этот день она выпадает вроде бы и на будущее, да, и мы идем по достижению цели, тонко прислушиваемся к прям очень сильно прислушиваемся к настроениям других людей, что они скажут, чем помогут, а то и найдутся те, которые что-то советуют, прислушиваемся. А вот какой-то ответ из них и выйдет, скажем так. Ну, магическая составляющая, она у нас вся в мае работает, как и непредвзятость мнений, симпатии, антипатии, тут никуда не денешься. А тут получается, что и достижение цели, и вроде бы это логический такой выход из того, что в прошлом мы почерпнули из нашего же опыта, да, но и задел на будущее, даже, можно сказать, на ближайшее будущее. И результаты, значит, будут сразу видны. И какая-то борьба за гармонию, за мир, какое-то миротворчество, кого-то примирить, что-то вот так на тормозах как-то спустить. Вот эти вещи тоже будут отыгрываться. Ну и гармония. Все, что не соответствует гармонии, нас прям, ну, не знаю, прям бесить, наверное, будет. Уши вянут, если не тот русский язык, хочется сразу там поправить или еще что-то собеседника. Ну, я думаю, не стоит этого делать, потому что вы все-таки на горе сидите, а и не докричаться. Вот, да, и стоит ли кого бы то ни было менять. То есть остановитесь на ежедневной вибрационной, самой первой характеристике. Все хорошо, чудесно, сердцу и душе моей это очень нравится. 3-3 сохраняется этот баланс фоновый
Прям реально баланс. Но зато просыпаются таланты. Есть ангелы-хранители, и вот это все наоборот есть. Чувство долга какое-то есть. Вот оно вот так вот прям начинает просыпаться, и проснется оно прямо сейчас. Я перехожу сразу плавненько, переворачиваем эту страницу. Было бы так просто все в жизни. Вот. И мы выходим на достижение цели уже такой более конкретное. Вот прям более конкретно мы прям вот сюда пришли. И тут социум отыгрывается прям по полной программе. Он как-то вмешивается в нашу так называемую, наверное, эту суточную вибрационную характеристику, вмешивается в этот фон, вот в ход жизни, возможно, и сразу начинает писать все крупными мазками наша судьба. То есть мы далеко не ушли от мастер-числа созидания, творения. Это и творческий потенциал в то же время. Мы прямо движемся по инерции к победе. И тут у меня есть флаг, но он такой, знаете, как парус прямо. Вот он идет вот так вот плавненько. Вроде ты там был вчера еще на пике, да, и тут тебе настолько все нравится, что ты по инерции такой вот и поплыл, как говорится. И так как какой-то корабль, белый парус там белеет в море одиноко, да, и вы прямо на этой вибрационной характеристике с попутным ветром двигаетесь к нужным целям. Вот. Секретность, естественно, вступает в свои силы. Как всегда у нас в конце месяца начинаются вот такие вот аншлаги какие-то. То ли энергия кончается, то ли мы засекречиваем что-то, то ли сразу набегают какие-то личности, которым тоже нужен этот ваш успех. И, скажем так, присовокупиться, да, вагончик свой пристегнуть к вашему ходу, паровозу, там, каравану, там вдруг вы хотел сказать, на медведях, а вдруг вы на верблюдах едете по пустыне, и вы знаете куда, а те не знают куда, и им тоже надо в караван в этот где-то хотя бы с самого края встретиться, ну, чтобы и верблюд, как говорится, в лицо не плюнул, потому что он не сразу плюнет, а так вот, погодя, вдруг ему не понравится, что тут его тут караван, видите ли, удлинился, и такой может быть. Поэтому внимательно следите за верблюдами. Ну и не встраивайтесь в чужой караван, как говорится, не ваше богатство везут. Так, потенциал очень большой, социум, потому что либо вам добавит, либо убавит чего-то, ну, я так думаю, наверное, добавит все-таки, и вы будете видны под увеличительным стеклом социума. Вдруг вы настолько богаты, либо настолько быстро движетесь прямо по жизни, удачливы, успешны какие-то, все у вас так скоротечно, быстренько, вроде как со стороны легко протекает, и тут вот эти рыбы прилипалы, они тут как тут. И хорошо, если это сбитая команда, и она прямо с вами заодно шагает в ногу, там, да еще с речевками, ну и хочется добавить и в пионерском галстуке, да, будь готов, всегда готов. Вот, ну, это уже, как говорится, ошибки прошлого, да, не ошибки, вернее, а как бы то, что в прошлом было, вот эти образы, как говорится, и лезут, сравнения, эти метафоры. Не обращайте внимания, это такое отступление. 5-2 у нас энергофон. Вот, мотивация хорошая, флаг тоже есть, он прям по ходу, как говорится, я так резюме такой подвожу. Это понедельник, прямо, как говорится, все хорошо, мы прям плывем в нужном направлении, куда нам надо, все в порядке, таланты даже есть, то есть в этом плане все хорошо. Вы, возможно, какой-то неформальный лидер, если неформально людей-то чувствуют, либо вы какой-то серый кардинал, они тоже считают именно эту вашу характеристику. Может, вы не хотите лидером быть, может, вам это вообще и не надо, вы заняты другим и множеством другого чего-то. Вот, но они будут понимать, откуда ветер дует. И стабилизация процессов. То есть то, как вы намечали, может быть, продвижение к цели, ну, все это стабилизировалось и плавненько идете. Только, как говорится, побаивайтесь остановок, чтобы вы не зависли в каком-то моменте, чтобы эти мешающие вам люди вас не тормозили, чтобы вот как-то все это и двигалось в с нужной скоростью, даже вот так скажем. Вот, ну и посмотрим, что будет дальше.
Желаю вам хорошего прохождения этого периода. Мы все еще в начале, как говорится, почти в первой его половине. Стабилизируйте хорошие моменты, не зависайте в каких-то плохих. У вас должны быть уже выработаны алгоритмы для того, чтобы себя оттуда вытащить. Ну и, понятное дело, не унывайте, если что-то не сразу все срослось и не так пошло, как хотелось бы. Включайте просто это в меню, в дано, и как такой фактор, который независимо от вас существует, такой может форс-мажорчик, такой в хорошем смысле этого слова. Вот. И мы посмотрим, что будет дальше. Опирайтесь на друзей. Тут вот можно еще это сделать. Ну, то есть социум и друзья тут такая неотъемлемая часть. Ну, а пока-пока.